Добрый день, уважаемые зрители! Сегодня мы снимаем очередной выпуск нашей программы Green Talks, и наша сегодняшняя тема посвящена вопросам декарбонизации и ESG. Сегодня с нами Ерлик Каражан, основатель платформы Ken-Sky, международный эксперт по устойчивому развитию, автор программ по GR. Также с нами присутствует Рамазан Жампиисов, директор департамента низкоуглеродного развития АО НК «Казмунайгаз». Добрый день, уважаемые коллеги, эксперты. Добрый день. Ассаламу алейкум. Сегодня мы хотели обсудить с вами вопросы декарбонизации и ESG, потому что это очень актуальная тема. И, наверное, я сразу начну с первого вопроса. Вот за последние десятилетия очень много было вопросов, Рамазан, да, вот акцент был сделан на зеленую экономику, на устойчивое развитие, на низкоуглеродное развитие, на декарбонизацию. И очень много таких трендов, да, новых понятий, которые, может быть, в какой-то момент и вводят определенное основное население в заблуждение, потому что преследуют какие-то различные цели. Вот в этом направлении могли бы прокомментировать, как-то структурировать все эти вопросы, чтобы основным зрителям было понятно? Ну, очень хороший вопрос. Наверное, начну с основной темы сегодняшнего разговора – это декарбонизация. На самом деле разные эксперты по-разному это оценивают. Но, наверное, в первую очередь в таком широком понимании смотреть, это декарбонизация, наверное, представляет собой систему экономических, технологических отношений в экономике, которая нацелена на снижение выбросов парниковых газов по сравнению с традиционными подходами. Но без снижения темпов экономического развития. Это если в таком широком понимании, как минимум на мой взгляд. То есть вопросы декарбонизации, они сконцентрированы именно на вопросах снижения выбросов парниковых газов, на вопросах снижения выбросов, на вопросах адаптации к изменению климата и так далее. Вопросы же устойчивого развития или зеленой экономики, они, наверное, имеют более широкие понимания. Они включают уже вопросы не только декарбонизации, но и включая вопросы декарбонизации, вопросы охраны окружающей среды, социальные вопросы. Вот, ну, в целом, если посмотреть определение Организации Объединенных Наций, то там в основе устойчивого развития лежат три аспекта. Это экологический аспект, понятно, вопросы охраны окружающей среды, куда и входят вопросы декарбонизации и так далее. Вопросы экономики, потому что это не должно препятствовать устойчивым темпам экономического роста. И социальный аспект. Социальный аспект, куда входят вопросы гендерного равенства, вопросы доступа к образованию, вопросы доступа к благам цивилизации, устойчивым источникам энергии, водным ресурсам и так далее. И здесь уже, наверное, пытаясь вот этот объемный пласт как-то систематизировать, ООН приняли 17 целей устойчивого развития, которые как раз все эти вопросы включают. И здесь уже глобальное сообщество должно, интегрируясь или ориентируясь на эти ориентиры 17 целей устойчивого развития, выстраивать свою систему отношений, которая будет формировать будущее население, формировать настоящее нашего населения без ущерба возможностям будущих поколений. Ну вот, в принципе, наверное, это как-то так. Получается, декарбонизация – это одно из направлений, то есть еще такое маленькое на самом деле, да, если в глобальном смысле смотреть. Но вот еще один термин, так называемый термин ESG, да, это больше как корпоративное управление, социальной ответственности и экологической тоже ответственность, да. Вот в этом направлении, вот в чем разница, вот, Ерлик, к вам вопрос, наверное, в чем разница самой декарбонизации от ESG? Спасибо, во-первых, за вопрос. Рамазан очень классно отметил. Вопрос действительно очень, с одной стороны, сложен, с другой стороны, очень простой. С позиции того, что когда ты ищешь ответы, то, наверное, находишь то, что необходимо найти. Вот, в частности, если мы говорим про декарбонизацию, совершенно согласен с этими дефинициями. В отношении ESG важно понимать, что, опять же, возвращаясь в ту же самую историю, наверное, стоит отметить,
что ESG это все-таки был такой некоторый ответ со стороны, скажем, международного сообщества, которое на тот момент не видело большой реакции со стороны бизнеса, как основных драйверов всей экономики, да, от частного сектора. Не видела ответа и позитивной реакции на те дефиниции, о которых вот как раз мы слышали, в частности, очень просто, да, например, если говорить о такой вещи, как сохранение возможностей будущего поколения в том же, скажем, виде, как оно есть для нашего поколения, оно уже не работает для предприятий, которые занимаются, и для отраслей даже целых, которые занимаются ископаемым топливом. То есть, естественно, ты добываешь нефть, ее не будет уже в том же объеме, что было у тебя для будущих поколений. Соответственно, скажем так, утрированно и упрощая, бизнес просто не понимал эту дефиницию и, может быть, не очень ее воспринимал. Но с появлением термина ESG, а это как основные принципы устойчивого развития, вот три единства, появилось как бы большее понимание. То бишь это больше относится уже к ценностям, к принципам, к хорошему пониманию, что если ты более ответственно ведешь свой бизнес, то у тебя все хорошо. Поэтому, скажем так, упрощая, повторюсь, термин ESG это больше решение для корпоративного сектора, для частного сектора. То есть больше ESG это о принципах корпоративного управления, вот с соблюдением вот этих обязательств, да, экологических, социальных и именно управленческих, да, на самом деле, которые являются ключевым. Вообще очень любопытно. Недавно я проводил вместе с USAID, американской организацией, большой форум, назывался Первый центральноазиатский форум по чистой энергии. Как раз там касался вопросов и декарбонизации, и энергетического перехода и так далее. Так вот, самый главный аспект, вот о чем вы говорите, что это управленческие решения или же это касается вот определенного вида деятельности. Любопытно было, что все участники, это Центральная Азия, с участием международного сообщества, экспертов, пришли к определенному выводу, что, и я совершенно с ним согласен, что все, что касается ESG, все, что касается декарбонизации и вообще в целом даже вот этих подходов, это не просто изменение, скажем так, поведения, это очень трансформационная вещь, которая затрагивает, с какой бы ты стороны ни подошел, затрагивает полностью то, как вы ведете свой бизнес. Ну, я, может быть, здесь отмечу, да, такие вещи, как мы наблюдаем сейчас, что крупные компании, глобальные компании, да, которые занимаются развитием, длинным развитием, стратегиями своими, то многие из них меняют не просто стратегии, они даже меняют свой бренд. Они переходят из позиции там, чисто нефтегазовой компании в компанию, которая является энергетической, как они говорят. Да? И таких примеров очень много. И это говорит о том, что компании воспринимают этот внешний вызов и уже интегрируются, изменяют полностью свою культуру, структуру, трансформируются. Вот этот тренд и на самом деле вот мировые глобальные, да, нефтедобывающие в основном компании сейчас называют себя энергетическими компаниями, да, в первую очередь, и во главу ставят вопросы возобновляемых источников, альтернативных источников энергии и так далее. Вот давайте там перейдем конкретно к Казмунайгазу. Казмунайгаз, как тоже наша национальная компания, да, по нефтедобыче, по нефтеразведке, нефтепереработке, тоже является одним из таких лидеров отрасли в Казахстане, в корпоративном секторе, в части ESG. Потому что, если не ошибаюсь, он первым среди компаний фонда прошел вот эту оценку, независимую оценку рейтинга ESG. Да, в первую очередь я хотел отметить, что очень приятно слышать, что Казмунайгаз называют лидером в этом направлении. Может быть, да, это правда. Здесь заслуга вот всего коллектива компании, потому что это такая вот, как вот Ерлик сейчас отметил, это касается не какого-то одного блока, это вопрос трансформации всего бизнеса компании, всех подходов и операционных процессов. Да, Казмунайгаз шел последовательно, поступательно к вопросам внедрения принципов ESG. Сейчас у нас есть определенные результаты, мы лидируем в нашей стране, по крайней мере. Но вот там есть, во-первых, рейтинг присваивается независимым агентством международным. Есть несколько, там, перечень организаций, которые в мире занимаются
вот присвоением этого рейтинга, причем мы не знаем их методологию, у каждого своя методология оценки. Есть отдельные исследования консалтинговых агентств, которые пытаются смотреть эффективность этих рейтингов, у каждого там свои взгляды, но вот Казмунайгаз решил работать с агентством Sustainalytics, это одно из ведущих агентств, которое глобально по всему миру оценивает деятельность той или иной компании и присваивает рейтинги. Есть ESG рейтинг, есть ESG риск рейтинг. По итогам 2020 года у нас был ESG риск рейтинг порядка 38 баллов, если я не ошибаюсь, где причем анализ и оценка и присвоение этого рейтинга приводится по отраслям вида деятельности. И вот среди нефтегазовых компаний это был высокий риск рейтинг. По итогам вот оценки прошлого года мы получили уже улучшенный риск рейтинг в районе 28 баллов, что уже улучшает наши позиции уже на уровне довольно таких серьезных компаний, как мы их называем, нефтяных мейджоров. Конечно, есть куда расти, есть ряд направлений, которые мы меньше всего контролируем, но тем не менее мы уже внедряем ряд политик, практик в области корпоративного управления, в области управления ресурсами, в области охраны здоровья, труда персонала, снижение травматизма, повышение экологической устойчивости, ну и, конечно, в области снижения углеродного следа. Это то, чем непосредственно я занимаюсь. И это, конечно, видимо, все-таки дает свой какой-то эффект, у нас рейтинги улучшаются. Сейчас мы проводим заключительные итерации по формированию нашей отчетности и подаче документов в Sustainalytics. И вот буквально в ближайший месяц, наверное, ожидаем уже получения нового рейтинга вот за этот год. Надеемся, конечно, что он еще у нас улучшится. Все-таки мы старались и работали в этом направлении. Ряд документов, проектов и практик мы уже реализовали. Мы шли поступательно. Это было добровольное решение компании именно для того, чтобы повысить уровень раскрытия информации перед международным сообществом, перед нашими потенциальными партнерами, инвесторами и показывать свою внутреннюю работу по этому направлению. Здесь в чем привлекательность? То, что компания сама разрабатывает, но не сама себя оценивает, а оценивает международное авторитетное агентство, которому нет вопросов у международных инвесторов, по крайней мере. Вот. Этот курс мы взяли и его сейчас реализуем. Говоря об отчетности, о раскрытии информации, да, то есть ESG принцип — это главная его оценка, которую международные эксперты анализируют, это раскрытие информации. Если мы говорим о финансовой отчетности, есть так называемая нефинансовая отчетность. Да? Сейчас многие компании его называют отчет устойчивого развития и так далее. Да? Я просмотрел несколько отчетов устойчивого развития, и как вступление к следующему вопросу, Ерлик, в вашу сторону, я заметил, что из буквы ESG, да, допустим, буква Е как environment, да, как экологическая составляющая, компаниями больше раскрывается, но именно буквы SG, как социальные и управленческие аспекты, они в этих отчетах то ли не могут быть в полной степени отражены из-за специфичности своей, да, в первую очередь, но или к этому у нас еще не пришло. Вопрос очень серьезный, на самом деле. Я тоже хочу поддержать то, что говорил наш коллега Рамазан. Казмунайгаз делает большую работу. Здесь я хотел просто договорить и один очень важный аспект проговорить. Дело в том, что когда мы говорим про эти рейтинги, его основная целевая аудитория — это все-таки инвестиционное сообщество, которое приходит в основном из-за рубежа, в основном это международные игроки, которые действительно хотят увидеть, что предприятия, корпорации предпринимают какие-то шаги для того, чтобы быть более устойчивыми, иметь лучшую репутацию, иметь более хорошее и стабильное финансирование и доверие со стороны, например, тех, кто принимает решения. И в этой связи рейтинги
они как раз помогают инвесторам как бы получить такой срез в отношении того, где находится та или иная компания или проект в отношении вот выполнения этих вещей. Но я что хотел проговорить? Важный момент, что во всех вопросах устойчивого развития многие не сразу это понимают, но его нужно отметить. Это вопрос отложенного эффекта. То бишь, когда мы говорим про длинные проекты, когда мы говорим про устойчивое развитие, мы на самом деле даже отмечаем такую вещь, как поколенческие даже изменения. Да? Мы говорим про будущее поколение, мы говорим про изменение климата, которое мы уже наблюдаем, но не в той мере, в которой мы будем наблюдать через 10, 15, 20 или 30 лет. И ситуация, по многим экспертным оценкам, она серьезно ухудшится. И, к сожалению, для будущих поколений картинка не очень так радужная. Но тем не менее, но здесь, с другой стороны, когда есть такие предприятия, которые делают много в этом направлении, то получается достаточно хорошо. Я к чему? К тому, что вот вы задаете вопрос в отношении ESG. S – социальная ответственность, и G как governance или корпоративное управление, или что мне еще более симпатично, когда мы говорим про G, это больше дефиниция организационных изменений, трансформации и эффективного управления, да, скажем так. То вот эти два аспекта, они очень хорошо и ясно видны на самом деле. В частности, у нас однозначно мы говорим и слышим, да, что как будто бы на фоне вот таких вот интересных, хороших достижений от нефтегазовых компаний вроде бы все должно быть хорошо, а с другой стороны мы видим, что есть забастовки, есть социальная напряженность, есть социальная нестабильность, и эти вопросы, они выходят наружу и иногда приводят к очень плачевным последствиям, в том числе и для руководства отдельной компании, не говоря уже для национального уровня. Да? И вот эти вопросы, они тоже на поверхности. И как раз когда мы говорим про социальную ответственность, то вот эти вот решения, конечно же, они не дают одномоментного ответа на эти вопросы, но со временем риски будут уменьшаться, со временем ответственность будет лучше. И надеюсь, и жить в том числе и сотрудникам, и подрядчикам нашей национальной компании будет намного легче и лучше, и качественнее. И это очень важный момент. То, что мы говорили до этого, это системность всего этого вопроса, она критична. И здесь, когда мы говорим про тему устойчивого развития, мы не говорим скажем так, об одной стороне. Мы здесь решаем, мы здесь отложим, мы поднимаем весь пласт проблематики и решаем ее. В частности, вот, чтобы вам просто было и слушателям было понятнее, вот интересная аналогия в отношении, чтобы сравнить, да, в отношении того, как развивается наш собственный личный бюджет с годами или даже десятилетиями. Когда мы имеем семейный бюджет, да, например, с рождением детей наши расходы вдруг увеличиваются, вдруг оказывается, вдруг очень часто, да, это бывает такое, что необходимо платить за детский садик, необходимо платить за обучение в университете. И вот эти внешние, так называемые новые расходы, они ложатся на плечи родителей, не говоря про плечи родителей и так далее. Да? И, соответственно, вот эти вот, мы их называем в академической сфере, так называемые экстернальные или экзогенные факторы, то есть внешние факторы, которые влияют на деятельность, скажем, отдельно взятых отраслей, они повышают его капитальные затраты, если ты этим вопросом не занимаешься заранее. Если ты не занимаешься обучением своих детей, если возвращаться к этому примеру, если ты не обучаешь их культуре, если ты их не обучаешь и не даешь им правильное воспитание, и не даешь им правильное хорошее образование, не готовишь к тому, что они выйдут на рынок. Как раз таки устойчивое развитие именно об этом, что получая рейтинги, получая хорошее признание, выстраивая и трансформируя всю систему развития компаний, мы готовимся к тому, что потенциально будущие риски будут на нас влиять меньше, а еще лучше мы эти риски можем превратить в возможности. Например, декарбонизация — это одна из них, это один из инструментов как раз-таки решения риска с изменением климата. Да, очень хорошее объяснение. И я вот хотел бы тоже вот дополнить, что, наверное, краткий такой комментарий, дополнение небольшое, что вот эти идеи ESG рейтингов, наверное, не только не в том, чтобы какую-то цифру присвоить, а в том, чтобы компания показала, что она реально оценивает и осознает свои риски экологические, социальные, риски в области управления и принимает конкретные меры по их предупреждению или превращению в возможности. Да? Потому что рейтинг — одно дело получить,
а дальше его надо поддерживать. Кстати, очень любопытный момент здесь в отношении рейтингов, хотел сказать. Корреляция между топ-6 рейтингов мира, самых ярких, да, их порядка 1000 сейчас, и цифра растет, рынок действительно очень развивается, то есть схожесть между этими рейтингами менее 0,5%. Золотого стандарта нет. Но все понимают, что принципы ESG необходимо выполнять, необходимо решать длинные риски, и у каждого из оценщиков, у каждого из тех, кто помогает и консультирует компании, как решать эти вопросы, у них свои собственные подходы. И вот я бы настойчиво рекомендовал компаниям заниматься выбирать не только один рейтинг, но смотреть и намного шире. Вот когда мы говорим о социальной ответственности, мы же говорим о социальной ответственности не только работников, но и говорим об внешней аудитории, о местном сообществе, да? Совершенно верно. Здесь есть еще одна такая теоретическая штука, очень любопытная. Немногие с ней согласны. По крайней мере, те, кто начинал работать в больших корпорациях, очень часто слышали, и это уже, наверное, даже старая история, но тем не менее, что главная цель любого бизнеса — удовлетворение интересов твоего акционера. Я работаю в компании, которая была представлена в Казахстане, никогда не видел этого акционера, и для меня это было очень непонятно. Но есть некоторые люди, вот есть Всемирный экономический форум, известный товарищ, его зовут Клаус Шваб, он придумал и предложил и популяризирует теорию, которая говорит, и она немножко такая, скажем, неуклюже выглядит, но на самом деле имеет очень интересные корни. Он говорит о том, что если ты хочешь быть успешным в современном мире, как хороший и важный бизнес, то твоя стратегия должна быть удовлетворять интересы всех заинтересованных сторон. То есть быть добрым и хорошим со всеми, включая собственный штат, включая местное сообщество, если ты работаешь где-то, включая акционеров и государственные органы, твоих контрпартнеров. И как это на самом деле применить на практике, на самом деле это очень, наверное, даже легко и хорошо понять через вопрос как раз-таки репутации. В своих курсах я всегда рассказываю и спрашиваю людей, в чем разница между рекламой и репутацией. Да? Реклама — это то, что мы рассказываем о себе. Я такой, я сякой, моя компания хорошая, я получил такие-то рейтинги. А репутация — это то, что говорят о тебе. Да? То есть это уже внешний взгляд. И вот интересная, любопытная тоже перспектива, насколько ты можешь управлять теми вещами, которые напрямую тебе не подконтрольны. Насколько ты можешь управлять мнением о тебе, о твоей компании со стороны. И это очень любопытный инструмент. На самом деле он есть, и подходы есть, и он как раз-таки касается вот этих вещей. Выделения и понимания своих стейкхолдеров, заинтересованных сторон. И работа с ними уже, скажем, даже на опережение, если мы говорим про превращение рисков в возможности. Вот Ерлик очень хороший пример привел. Реклама и репутация. На самом деле, вот я хотел сказать, Казмунайгаз — одна из первых компаний, которая утвердила стратегию низкоуглеродного развития национальной компании. Да, то есть еще в прошлом году вы в своей структуре создали департамент низкоуглеродного развития, да, который отвечает за огромное количество дочерних компаний, не только как Казмунайгаз, как управляющие компании, но и за дочерние зависимые компании. Если не ошибаюсь, где-то в ноябре вы утвердили стратегию низкоуглеродного развития и заложили перед собой амбиции, то есть минус 15%. Вот можно, если, честно вот говоря, о репутации, узнать, как этот процесс проходил? Сложно ли было внутри национальной компании выстраивать вот эту всю систему? Вот как раз к вопросу оценки рисков, реальных своих возможностей и работы на упреждение, наверное, вот правление, совет директоров Казмунайгаза приняло решение, что нужно разрабатывать свое какое-то видение в области снижения углеродного следа, в области декарбонизации. И вот оттуда пошла вот эта работа. Мы реально оценили свои возможности, что мы можем сделать. Это было добровольное решение, но мы, как в первую очередь национальная компания, социально ответственная компания, видим, что сейчас идут
тренды в области климатического регулирования. На национальном, не только на международном уровне, но и на национальном уровне принимаются меры по ужесточению климатического регулирования, ставятся новые, все более амбициозные цели. Вы знаете, что в декабре 2020 года президентом была поставлена цель по достижению углеродной нейтральности к 2060 году. Вводятся новые механизмы, по крайней мере, обсуждаются в области климатического регулирования. У нас действует, наверное, первая не только в нашем регионе, но, по-моему, в азиатском регионе система торговли выбросами парниковых газов, которая, конечно, должна развиваться. Принимаются новые линейные коэффициенты по снижению выбросов парниковых газов и так далее. Ну, видим, что эти тренды будут ужесточаться, поэтому компании нужно вырабатывать какую-то свою позицию, делать свое видение. Во-первых, где мы находимся, что мы можем сделать, и принимать уже конкретные систему мер для достижения поставленных целей. В ноябре прошлого года Казмунайгаз разработал программу низкоуглеродного развития. Как вы уже отметили, мы поставили для себя цель по 15% снижению прямых и косвенных выбросов к 2031 году от базового года 2019 года. 2019 мы приняли за базовый, потому что он наиболее характерен. Некоторые наши партнеры говорят, что недостаточно амбициозная цель, там 15%, надо было сразу там поставить углеродную нейтральность там, и так далее. Но мы же реально оцениваем свои возможности, и мы не хотели ставить какие-то заранее недостижимые цели. Мы специально изначально проанализировали, что мы можем реально сделать, чтобы внести свой вклад и, по крайней мере, готовиться в течение следующего десятилетнего периода, наращивать компетенции. И к этому моменту, когда уровень зрелости в нашей стране уже будет более-менее на другом этапе, не так, как сейчас, потому что в любом случае сейчас же много говорится в Европе про разные новые подходы, технологии, там водород, там еще что-то. Но у нас же в Казахстане, нельзя, наверное, сравнивать с Европейский Союз и Казахстан, где, допустим, в Европе к этим вопросам шли более 20 лет. Поэтому мы приняли достижимую цель для себя. Ее мы будем достигать по двум ключевым направлениям, если в общих чертах сказать. Это через вопросы повышения энергетической эффективности, операционной эффективности на наших активах по ключевым бизнес-направлениям. Это добыча, переработка нефти, газа и транспортировка. И через развитие возобновляемых источников энергии. У нас стоит целевой ориентир достижения установленной мощности не менее 300 мегаватт к 2031 году. Сейчас по этому направлению мы активно уже работаем с нашими партнерами, крупными нефтегазовыми компаниями в том числе. Но в то же время мы изучаем и дополнительные направления, которые глобально в мире сейчас находятся на разных этапах внедрения, но имеют большой потенциал, но к которым, может быть, страна еще не готова, но мы понимаем, что к среднесрочной перспективе ситуация, возможно, изменится. Это я говорю про водород, мы анализируем его, смотрим, какие возможности есть по его применению. Это вопросы внедрения технологий улавливания и хранения СО2. Сейчас это все затратно, понятно, но мы изучаем возможные направления, локации, где этот проект можно было бы пропилотировать. И здесь мы смотрим не только на вопросы хранения парникового газа, хранения СО2, но также и вопросы с потенциалом увеличения коэффициента извлечения нефти, что должно улучшить экономику этих проектов. То есть эти направления мы тоже смотрим. Смотрим по природным решениям, по лесоклиматическим проектам, по биотопливу, что можно сделать. Ну и в целом, конечно, отдельный блок — это по реализации новых, наверное, дополнительных инициатив
это и по улучшению нефинансовой отчетности. Мы помимо ESG рейтинга мы добровольно раскрываем климатическую информацию ежегодно в рамках международной программы CDP, Climate Disclosure Project, где также у нас стоят цели по улучшению рейтингов, это дополнительные рейтинги, но они все анализируются, интегрируются в ESG рейтинг. Почему я говорю, что вот этот рейтинг он такой, более широкий? Мы планируем раскрывать отчетность по климатическим рискам и их анализу на воздействие на финансовую деятельность компании в соответствии с принципами TCFD. Это тоже сейчас в области анализа ESG отчетности, CDP отчетности. У инвесторов уделяется этому большое внимание. Допустим, со следующего года на лондонской фондовой бирже это требование уже обязательным будет для всех компаний, которые планируют листинговаться, они должны раскрывать отчетность в соответствии с принципами TCFD. То есть это уже в мире требование обязательно. Если раньше оно было добровольным, мы сейчас планируем это внедрять также на добровольной основе. Но это очень такой большой пласт работы. Многие компании к этому идут годами, потому что здесь надо развивать, внедрять инструментарий, строить модели, стресс-тестирование, смотреть, прогнозировать, как будет меняться климат и как это будет оказывать воздействие на нашу операционную деятельность, отсюда просчитывать финансовые риски. Такая достаточно серьезная работа, по которой мы планируем тоже начать деятельность. Хотел отметить несколько моментов, которые Рамазан отметил. Они касаются, на самом деле, может быть, даже того вопроса, который вы говорили про буквы S и G, да, в теме ESG. Дело в том, что ваш вопрос, который вы задали, Рамазан, на самом деле он очень сложный. И здесь его нужно смотреть, может быть, даже на конечный, да, скажем, продукт того или иного процесса. В частности, если мы говорим про декарбонизацию, которая является следствием большой трансформационной деятельности, то конечным продуктом является увеличение капитальных затрат, больших инвестиций и в конце концов, наверное, что очень часто происходит, будет отражаться на цене конечного продукта. Утрированно мы получим, что потребители энергии в Республике Казахстан, в данном случае даже простое население, получат более дорогостоящий источник энергии, будут платить больше из своего кармана. И это происходит очень много за рубежом, и не всегда, естественно, это населению нравится. И этот вопрос, он на самом деле далеко не простой. Дело в том, что когда мы говорим и понимаем, что с одной стороны стратегические, скажем, большие руководители, принимающие решения, осознают и могут принять большой риск, то для того, чтобы нивелировать этот риск, он требует как раз таки больших инвестиций и больших расходов, которые опять же могут отразиться на населении. Вот эта связь, коммуникация между широкими слоями населения и тем, что делает, скажем, та же самая компания, она требует серьезной отработки. Это называется так называемая стратегическая коммуникация. Нужно объяснить, почему ты делаешь тот или иной шаг, почему ты инвестируешь в водород или же инвестируешь в обновление или очень много разных направлений, в которые требуются серьезных инвестиций. Здесь, кстати, важный момент отметить, что для Казахстана это особенно важно. Казахстан вообще в мире является одним из лидеров с точки зрения выбросов парниковых газов от промышленности на душу населения. 10-е место, да? Да, один из лидеров. Это когда я занимался своей академической работой, я не хотел критиковать, но видя то, что на уровне государства происходила, к сожалению, не такая яркая работа в части экологической ответственности или социальной ответственности, да, и, естественно, я перевернул этот аргумент. Я сказал, что зато у нас есть возможность на более быстрыми темпами и быстрее добиться хорошего результата, если мы этими вопросами займемся. К сожалению, у нас и износ инфраструктуры, износ оборудования, он требует серьезных вложений, но если мы это сделаем, наш эффект, наши достижения будут намного быстрее, чем у многих из наших соседей, например. Да. Вот здесь, Ерлик, я бы отметил, что то, что вы говорите, да, то есть на конечного потребителя на самом деле, так называемый справедливый переход, да, то есть то, что должно быть акцентировано.
на уровне страны. Именно вот вопрос справедливого перехода, потому что понятно, что можно сегодня заложить огромные капиталовложения, стать углеродно-нейтральными, амбиции заявить не только о 15, но и там, о больших, но вопрос там, где брать деньги, да, под критериями ESG, и второе, как этот справедливый переход обеспечить, чтобы основные широкие слои населения как бы не страдали от вот этой инициативы, да, декарбонизации. Здесь очень любопытный момент есть, который мы мало учитываем. Но он у нас как бы идет в ходе нашего разговора постоянно, и мне кажется, его стоит отметить. Это изменение поведения инвесторов. И вообще, скажем, система баланса по энергетике, в частности. Да, на самом деле спрос на энергию, спрос на, в том числе на ископаемое топливо, он будет расти. Но с другой стороны, молодежь, которая все больше и больше представлена в инвестиционном сообществе, она уже в своих ценностях, в своей культуре, в поведении уже имеет такие вещи, как то, что если я буду вкладываться в компанию, я буду вкладываться только в ту, которая заведет себя более ответственно, которая решает эти вопросы более системно, которая более хорошую имеет репутацию. А другая компания, которая этими вещами не занимается и является, скажем так, традиционной, она получит более дорогие деньги, скажем так, да? То есть, соответственно, их поддержки будет со стороны инвесторов все меньше. И вот это вот поведение со стороны инвесторов, оно во многом руководит теми вещами, о которых в том числе рассказывал нам Рамазан, рассказывает в отношении Казмунай газа. Казмунай газ выходит на IPO, это инвестиционные, целый инвестиционный мир, и там совершенно другие правила игры, может быть, они простые, но тем не менее и инструментарий несколько другой. Но в итоге я к чему? К тому, что на уровне, скажем так, народонаселения Республики Казахстан эти вопросы мало кто понимает. Да? И, естественно, мы больше озабочены своим карманом, и мы бы не хотели платить больше за электроэнергию, за топливо, потому что нам и так тяжело. И кризис, и геополитическая ситуация, и так далее, и тому подобное. И вдруг какая-то декарбонизация. Да? В этой связи здесь требуется серьезное изменение многих вещей, в том числе уже на таком уровне, на уровне принятия решений. Вот здесь Рамазан Ерлик тоже отметил очень хорошую вещь, что вот сейчас во многих европейских, мировых компаниях очень модно, может быть и необходимо такие должности, как офицер по устойчивому развитию, офицер по энергетическому переходу, или, то есть речь идет о каком-то там отдельном департаменте, да, то есть вот вы как представитель корпоративного управления, как вы считаете, вот как эти проекты, да, нужно реализовывать, потому что это некая целая стратегия на самом деле, это не вопрос одного департамента. Но, во-первых, то, что сам вот этот факт, что появляются такие новые позиции, которые раньше не были в структуре корпуправления, не просто отражают требования и реалии, да, сегодняшнего дня. Но назвать там можно по-разному, и я вот согласен с тезисом Ерлика, что недостаточно просто назначить какого-то там sustainable development, там energy transition officer или какое-то структурное подразделение. Здесь должна быть политическая воля самой компании по трансформации самого бизнеса, и вот этот должностное лицо или подразделение, оно должно обладать полномочиями влиять и вносить изменения в деятельность компании, но в то же время нести ответственность. Неважно, как ты назовешь должность или структурное подразделение, нужно правильно выстраивать систему взаимоотношений, и это должна быть политическая воля, и должна быть системная поддержка, системный подход к вот этим вопросам по трансформации, достижению, там, внедрению принципов ESG или устойчивого развития. Бизнес просто так слепо не пойдет ни в один проект, если не будет видеть устойчивую финансовую модель, где те или иные проекты будут окупаться. Как они будут окупаться? Вот это задача государства — создать инструменты, чтобы они были привлекательными. Вот мы говорим, что вот уголь там субсидируется,
Он сейчас, да, дешевый, но если там скрытые субсидии поднять, он будет дороже. Да, он субсидируется, есть скрытое субсидирование и так далее. Но это социальный вопрос. Люди покупают, имеют возможность при низких сейчас доходах иметь теплые дома зимой. Но если посмотреть всю цепочку, сколько потом платит Министерство здравоохранения на болезни там, и так далее, сколько бюджетные организации платят в разы больше, здесь картина уже другая будет. Возобновляемые источники энергии, ведь они у нас тоже субсидируются, если так посмотреть. По нашему закону о поддержке ВИА 20 лет заключается договор о покупке электроэнергии через расчетно-финансовый центр. Каждый из нас с вами, он туда копеечку вносит, платит на вот тарифы, которые по аукционам. Да, аукционы внедрили, это очень хорошо. Но здесь государство смогло сделать такое уравнение, чтобы дать возможность вот этому сектору развиваться устойчиво. Мировой опыт показывает, что страны, которые принимают стратегии, сколько сейчас там, 50 с лишним стран приняли вот эти стратегии декарбонизации, они выделяют финансирование именно на это направление. И здесь, наверное, Министерство нацэкономики совместно с Минфином и так далее, ну, наверное, какой-то фонд или бюджет для этих проектов на прозрачной основе, с определенным уровнем возврата этих инвестиций и так далее, какие-то облегченные условия должны предусмотреть и сделать. Сейчас этого нет. А если мы не имеем денег, то это останется просто декларациями, как у нас уже было. Здесь, я думаю, один домашний момент такой, да, тоже позволю себе некую иронию или шутку. Да. Здесь, наверное, со стороны одного из наших государственных органов есть либо, мягко говоря, непонимание ситуации, да, насколько много усилий потребуется для того, чтобы, и сколько необходимо усилий предпринять для того, чтобы достичь вот этих больших генеральных гуманитарных целей, в том числе тех вещей, которых заявило наше государство перед Организацией Объединенных Наций, да, як про углеродную нейтральность. Либо они этого не понимают и не имеют достаточной компетенции, во что очень сложно и не хочется верить, либо наоборот, они слишком хорошо это понимают и, соответственно, не могут найти правильных инструментов и подходов. В обоих случаях ответ один. Необходимо инвестировать в науку, необходимо поддерживать НИОКР, необходимо поддерживать качественный человеческий капитал. И без вот этой интеграции, без создания проектных офисов и без создания, скажем, вообще общественного института прогнозных исследований, экономических там, и так далее, отраслевых, без вот этих вещей мы достичь больших вещей не сможем. И, к сожалению, скептиков вот в этом направлении станет все больше и больше и больше. Но, с другой стороны, давайте быть и оптимистами, будем предполагать, ну раз уж Казмунайгаз уже открывает связанные с исследованием отделы, то, наверное, и другие департаменты, даже тоже, компании должны тоже самое делать. И наверняка мы будем, надеюсь, свидетелями, наконец, возрождения Академии наук, поднятия и восстановления статуса фундаментальных наук, не забывая про гуманитарные науки, это тоже очень важный аспект. То есть, по сути, мы говорим о серьезных инвестициях со стороны государства, и не обязательно финансовых. Это регуляторная деятельность, это ресурсы, это стимулирование рынка, создание удобных условий не только с позиции кнута, но и пряника, то есть возможности для того, чтобы бизнес хотел и думал, и желал, и мог реализовать свои амбиции в части устойчивого развития. Тут мы, к сожалению, выходим в такой разговор, да, пласт, но, к сожалению, это реальность. Мы здесь ушли в плоскость, да, от компаний, отдельно взятых компаний, как Казмунайгаз и там других. На самом деле, вот как бы просто несколько статистики. У нас 130 компаний в Казахстане, да, которые выбрасывают 43% всех выбросов. То есть, на самом деле, вот есть определены основные игроки, вот с ними нужно вот более детально работать. Но это мое видение. Второй момент. Я здесь абсолютно с вами согласен, что знания и вот инновации и технологии — это основа на самом деле, потому что я видел тоже вот выступления наших экспертов, которые говорили, да, то, что
Понятно, что в 2008 году там, технологии там, солнечных батарей стоили очень огромных денег на самом деле на единицу вырабатываемой энергии. Сегодня они стоят намного, в разы дешевле. Это там, за счет того, что мировая экономика, в том числе и Казахстан, создавали для них соответствующую инфраструктуру, инвестиций, привлечения. И за счет этого технологии развивались, удешевлялись и так далее. Потому что на самом деле пилотных технологий очень много. Там, с конца 80-х, 90-х годов все эти технологии апробировались, изучались. Просто они не нашли своего практического применения, своей дороговизны и так далее. Да? Поэтому я здесь абсолютно согласен, что нужно там, инвестировать в знания и инновации. Второй момент, вот Рамазан очень четко, может быть, где-то и критично отмечал о том, что мы говорим о доступе к финансированию. На самом деле в Казахстане, как государство, идет очень большое направление финансирования на развитие отраслей, там, экономика простых вещей, на развитие обрабатывающей промышленности, да, там, на уровне передела. Но именно, наверное, акцент на декарбонизацию на сегодняшний день не делается. То есть у нас есть дешевые деньги, у нас есть свободные деньги, возможно, в экономике, но именно с акцентом именно на декарбонизацию, на эти технологии, на эти направления, возможно, на сегодняшний день в стране нету. Это, возможно, можно объяснить там, вопросами того, что, как вы говорите, может быть, некоторые уполномоченные органы боятся вот этой той самой ноши ответственности за вот эти огромные, на самом деле, создание, вот, открыть доступ к этим финансированиям, не только открыть доступ, это же нужно все с нуля создать вот эти критерии, инфраструктуру, оценку и так далее. Поэтому здесь, наверное, я вижу определенные как бы, мнения экспертов и Рамазана, и вас к тому документу, пусть это будет стратегия, пусть это будет называться доктрина, да, к тому документу, что в нем бы хотелось бы нам увидеть, да, то есть именно вопросы господдержки, будущей. Мы же не говорим о том, что вот завтра дайте нам деньги, да, мы говорим о том, что до 2030 года создайте вот эту инфраструктуру. И я здесь абсолютно согласен с вопросами, знаниями. Но я бы хотел вот как бы как вступление ко всему этому, вот следующий вопрос. А вот в регионе Центральной Азии вопросы устойчивого развития. Какой уровень развития на самом деле получили? Как вы вообще оцениваете именно с точки зрения регионального вопроса декарбонизации? Позволю себе это прокомментировать. У меня чуть более свежие эмоции. Вы же как раз с полей Центральноазиатского форума. Действительно прошел очень любопытный форум. Наши американские контрпартнеры создали очень интересную площадку, которая позволила специалистам, технарям, бизнесу и так далее собраться, представителям Центральной Азии и обсудить без какой-то повестки, обсудить действительно возможности того, куда может двигаться чистая энергия. Но вопрос устойчивого развития в том понимании, как он есть в Республике Казахстан, я должен, наверное, здесь это неправильно сказать, что гордиться, потому что наша миссия чуть больше, мы должны как можно больше усилий тратить на то, чтобы продвигать эти ценности. Но усилия на самом деле и реальные действия, вот я бы сказал, что, например, Узбекистан сделал очень много, у них очень продвинутые решения в отношении возобновляемой энергетики, очень хорошие решения у наших соседей. Вообще там, в принципе, у нас экономика государств Центральной Азии, она очень сильно отличается. Вот интересный факт, который я хотел обозначить. Если мы говорим, например, про возобновляемую энергетику в Казахстане в общем, в целом, и ветер, и вода, и солнце, и даже мы говорим геотермальную энергию, да, и другие какие-то решения, то обратите внимание, тот же самый Кыргызстан и Таджикистан, в частности, я говорю про Таджикистан, обозначили интересную такую стратегическую линию. Сказали, что если мы говорим про возобновляемую энергетику, то для нас она называется no hydro на английском, да, то есть нет гидроэнергетики. Поскольку там, наконец, они осознали, что вопрос гидроэнергетики это для них хороший сейчас с позиции таяния ледников. Что будет через 5, 10, 15 лет? Соответственно, их будущее стратегическое развитие больше находится в сфере солнца и ветра. И, соответственно, эти направления они сейчас тоже просматривают. И главный-то вывод заключается в чем? Поскольку наследие и инфраструктура, которая была действительно очень хорошо построена еще в те времена, когда мы были все вместе в одной стране, они же никуда не делись. И наши возможности
в Центральной Азии, они находятся именно в позиции коллаборации и совместной работы. И здесь, мне кажется, вот то, что я могу сказать про Центральную Азию, ввиду большой разницы между государственными возможностями, да, и природно-климатическими каким-то, и географическим, скажем, не говоря про другую, на самом деле эта разница, она дает возможности для складывания пазла. Мы можем действительно вместе сотрудничать и сделать намного больше для вот этих больших генеральных вещей, что требует во многом решения, конечно, и политических вопросов. Но в отношении, опять же, возвращаясь к вашей теме, насколько продвинуты и как они хорошо на это смотрят, я думаю, что в Казахстане есть определенная, скажем, такая инерция, которая должна зарядить и наших соседей, в том числе и в продвижении, и реально продвижении стратегии углеродной нейтральности. Мы были одними из первых в регионе, кто заявил о том, что у нас есть такая цель. Сейчас уже практически все страны Центральной Азии уже имеют такие цели. И, наверное, мы можем предполагать, что в скором времени каждый из нас, мы наконец поймем, что та же самая тема целеустойчивого развития, о которой говорил Рамазан, ее краеугольным камнем является цель номер 17, которая называется партнерство, которая говорит о том, что ее основная задача. Мы можем чего-то достичь только тогда, когда мы вместе, и когда, скажем, богатые страны помогают бедным, когда у нас есть возможность привлечения новых технологий для решения общих глобальных проблем. Вот как-то так звучит. Я могу отметить, что Казахстан был лидером тогда, в 2012 году, в 2015 году, в 2016 году в тех направлениях, как ВИЭ, энергоэффективность, стратегия низкоуглеродного развития. Я, знаете, хотел бы просто забыть идею, амбиций быть лидером вообще. Потому что для проблем, с которыми сталкивается регион, политических границ нету. Климат, он плох для всех сейчас. Климатические вызовы страшны. И решение этих проблем, они требуют, на самом деле, совместной работы. И если есть какой-то лидер, то он должен понимать, любой лидер, будь то Казахстан, будь Узбекистан, Кыргызстан, Таджикистан, неважно, что, опять же, это лидерство ничего не значит, если ты не работаешь вместе. У нас разные структуры экономики, у нас разные структуры топливно-энергетического комплекса. Понятно, Казахстан, он как бы самая большая экономика в Центральноазиатском регионе на сегодня. Но мы выбрасываем больше, у нас угольная генерация, у нас и природных ресурсов больше. То есть это и с одной стороны преимущество, с другой стороны это и вопрос, с которым мы должны сейчас что-то делать. И на самом деле мы находимся, да не только Казахстан, наверное, вот все международное сообщество сейчас на таком этапе, когда нужно принимать решение, куда идти дальше. А вопрос изменения климата, ведь он же не локальный, он же такой, он глобальный. Ты можешь что-то сегодня сделать у нас в стране, но климат поменяется в другой точке мира, но в то же время ты можешь в другой точке мира что-то сделать, где наибольший объем выбросов поглотить и как бы это сделать. Поэтому здесь только вопрос партнерства. И сейчас то, что мы видим, я не знаю, давайте возьмем вопрос воды, да? Большая проблема для Казахстана. И она тоже во многом связана и с вопросом изменения климата, с теми же таяниями ледников. Мы же находимся в низовье, и здесь только через вопрос трансграничного регулирования и сотрудничества с нашими партнерами. Иначе здесь решения не может быть. Поэтому только партнерство. Позвольте на вот этой такой ноте, да, на ноте партнерства не только стран Центральной Азии, да, но вообще всего мирового сообщества в объединении усилий для решения вопросов изменений климата. У нас топ стран, топ компаний, там 100 компаний по выбросам, 100 компаний по энергопотреблению, так будем говорить, и это и есть, в принципе, основа нашей экономики, основные игроки, партнерство с ними и государство, я думаю, сможет обеспечить достижение тех амбиций, которые Казахстан заявил и на международной арене, это минус 15% к 2030 году и углеродная нейтральность к 2060 году. Вам я хотел особо выразить благодарность за то, что смогли сегодня уделить время, сказать свое мнение и поделиться своими опытом и знаниями в этом направлении. Спасибо большое.